Друзья, всем привет! Привет! Мы приехали всех рвать! По-моему, это про меня. Как это неприятно. Ой, молодец. Ай. Друзья, хочу вам порекомендовать отличное средство для чернителя резины, которое преображает колеса прямо на глазах. Колеса грязные, а джип должен соответствовать и радовать глаз. Давайте проверим. Для начала наносим средство, колеса грязные. Наносим. И ждем буквально 10 секунд. Вот это да! Black Ruby рулит! Это чернитель резины. Посмотрите, какой результат! Она чернейшая! А дальше у нас грязный диск. Для этого у нас есть очиститель дисков. На 20% больше. Наносим средство на диск. И ждем результата. Да ну на! Посмотрите, она просто идеальная, как новая. Это средство Диск Клинер Супер! Это все можно приобрести в магазине Автошоп 52. Для начала наносим средство колеса грязные. Наносим. Нормально. И ждем буквально 10 секунд. Да, я дядька один. Такую же хочу. Сейчас позвоним. 52. Алло, 52. Автошоп нету. Можно вот такой вот, как вот это, у Тим Шнайдера, пацана Олега там, колеса, да. Отправьте, пожалуйста, мне по ссылочке. Яндексом доставкой отправьте. Все, жду, спасибо. Колеса сейчас помою. О, уже что ли? Открыто! О, как быстро колотить его и деть! Пацаны рекомендуют Автошоп 52. У нас тут дилемма. Чироко хотим поставить на новые колеса, на новые тапки. И выбор у Олежки пал на какие колеса? На триподоры. Либо Мудзилла. И как бы и там, и тут свои плюсы, и в цене. Ну ладно, цена здесь не главное, да? Ну там разница, в принципе, небольшая. Разница небольшая. Ребят, напишите, пожалуйста, в комментариях. Кто чему отдает предпочтение, кто на них ездил, и кто может сказать их плюсы и минусы. Да, может быть, действительно кто-то ездил на них, может быть, кто-то видел. Вот. И советуйте, какие колеса поставить на Чироко. Вот на чем, на каких колесах он лучше поедет. На каких колесах он будет рвать, наконец-то, фуранер. Человек уже мучается вторые сутки, вот, поэтому помогите, пожалуйста, ему выбрать, какие же колеса поставить. Триподоры, либо Мудзилла. Напишите, пожалуйста, ждем вашего мнения. Спасибо. У нас теперь банда. Илья приехал на Чироки. Приобрел совсем недавно вот такое вот прикольное состояние. Так, а какие катки? 33-е? Да, 32-е, блин, похоже на 33-е. 32-е на пневмоблокировке.
Вот такой вот. Полностью мотор, как у Олега. Сейчас Олег покажет, как надо ездить на черках. И будем подтягивать Илью к бездорожью. Неплохо. Соревнование было лучше. Все это уже мы видели. Так, сейчас посмотрим, как красный черок проедется. Я говорю, человек купил его буквально там около 3 дней назад. Опыта по бездорожью нет, поэтому не судите строго. Что у нас тут как у меня прям. Звук вам ничего не напоминает, ребят? Как будто у него там шутуны стоят. Тут такое ощущение, что у него шутуны так же брякают, как у меня. Это поршня. Ну, поршня. Едет? Все едет отлично. Четко. Да, хорошо проехал. Ну чё? Блин. Как? Ну видишь, даже на газ не испугался. Даже на газ не нажимал. О, какой же запах у лесу чудесный на самом деле. О, сейчас здесь будет Рубилово. Стой! Так, сейчас тот чирок. У того чирок преимущество. У него передняя блокировка. Оу, уперся. Давай, еще рулем больше. Стой. Проверяем лебедочку. А, на без крюка, видишь. Вот, все, лебедка уже работает, уже хорошо. Смотри, как быстро. Смотрите, какой мимимишный Ну а что шакал. делать? Надеюсь, что он поможет. Вот такое вот здесь вот удовольствие. Да, у нас завернуто раскрылся. Давай, газуй. Давай, все. Отлично. Еще, да, попробуем. Вдруг это, задним мостом сейчас сядет. Лучше направо выходи. Да, опять вперед заблокировался. Я передох, не крутит. Еще вправо руля, еще вправо, Все, все, цепляй. Не дашь на троих? Да, что-то подстраивает не так. Ну, он заработал даже не так. Бомж. Знаешь такую песню? Джипы бывают разные. Заработало. Газу. Давай. Вот так. Хорош. Во, это по-нашему. Вот так вот надо, видишь, сразу выехал. Молодец. Во, просрался, все гашки заработали. Вот газ дал, и машина просралась, заработала. Кстати, сюда.
Бам! И вот так вот. У-ху! Надеюсь, получится. Ты даже на мостах не сидишь сейчас. Да. А, ну сзади чуть-чуть сидишь. Блин, ну стук-то вообще не здравый. Главное, чтобы не грязь. Да. Сейчас он выйдет. Газ давай! Заходи, давай! Сейчас он вытянет. Все, вылазит. Все, отлично. Я вот сейчас опять нормально заработал. А почему может быть? Может, это действительно, когда свечка одна где-нибудь. Свечка или какая-нибудь, блядь, провода и Надо поменять свечи, провода, трамблер и крышку и бегунок. А можно помедленнее, я записываю. Бла-бла-бла-бла-бла. О, пошел. Хорош. Муа, муа. Давайте. Муа, муа. Давай еще, выезжай сразу. Едем вот так вот хорошо, двумя машинами ехать. Раз, подтянули друг друга. Не надо что-то выдумывать. Вообще красота. Вообще классно вообще двумя тачками ездить. На самом деле, когда 2-3 тачки, и снимать удобно. То есть круто. И двигаешься ты быстро. И взаимопомощь, естественно, тоже прикольная. Бежим! Вот такая нелегкая у нас жизнь у блогеров. Бегать приходится. Вот такие вот машины садиться. Если не стучит сейчас, все хорошо. Блин, смотрите, как там красиво. Вай. Давайте дроны запустим. Сейчас посмотрим на всю эту красоту с неба. Реально он неадекватно себя ведет. Да я тебе говорю, здесь глушилки дроида стоят. Красавчик. Четко. Джип сила!